команду Якутская земля, земля преданий и легенд. Миф и реальность сплетены здесь воедино. Они делают нас реальность чуть таинственнее и заманчивее. Вносят нашу жизнь волшебством и сказкой. Ребята, мы заблудились! Ребят, смотрите, это священное дерево. Земля наша строго врагает многочисленными духами. Надо заплатить за проезд. Тогда хранители леса не испортят нашу прогулку. Я дух леса и черте. Я приветствую вас на земле Олонхов. Лес – это священное место. То у каждого есть своя душа. Лес берегите. Берегите наши дары. Здравствуйте, я Байналь, покровитель охотников, дух, хозяин природы. Перед началом охоты, в случае большой добычи или при длительных охотничьих неудачах мне преподносят дары в виде кумыса, оладий и масла. Примите наш дар. Это не болон. Здравствуйте, я дух, хозяин огня, Лот и Тите. Я помогаю людям в приготовлении пищи и согревая их дома. В мое пламя не надо бросать все, что попало. Это не принесет вам удачу. А если бросите в меня что-нибудь молочное или оладьи, это угощение для добрых сил. Я дух, хозяин воды. Меня зовут У и Чите. Я охраняю реки Якутии. Очень прошу вас бережно относиться им. Здравствуйте, я Эреке Деревыке. Я дух деревьев и травы. Я покажу вам дорогу из леса. Примите от нас дары.